Уважаемые друзья, сегодня хочу вам показать еще один новый замечательный камин, который называется Элеон. Обязательно по поводу нашего нового камина попрошу вас поставить лайк, попрошу подписаться на канал. Лайки помогают продвигать видео. Чем больше вы лайков поставите, тем больше посмотрят людей на наше творчество. И мне кажется, у нас неплохо получается, поэтому пожалуйста, ставьте лайки. Вам бесплатно, нам приятно. Просмотров у нас довольно много для нашей тематики. Вот, а лайков и комментариев маловато. Из комментариев за последнее время запомнилось только то, что я много болтаю и ролики у меня занудные. Ну, я, конечно, за критику, но ролики у меня по 3-5 минут в последнее время, не больше. Стараюсь поменьше болтать, стараюсь какие-то смешные эпизоды сюда вставлять, чтобы немножко вам разбавлять занудство. Да ладно! Еще в роликах такие вопросы. Какой цена? Вот тебе ни здрасте, ни пожалуйста. Еще, правда, встречаются комментарии, как такой камин приобрести в Сан-Франциско, в Нью-Йорке, в Одессе. Ну, дорогие друзья, наверное, сами понимаете, пока никак. А вот москвичи и дорогие граждане России, пожалуйста, вы находитесь в привилегированном положении. Все, что хотите, любой каприз за ваши денежки, все сделаем, любой цвет, любой размер. Поэтому, друзья, еще раз убедительно вас, настоятельно попрошу, ставьте лайки, пишите комментарии, все читаю, стараюсь отвечать. А также, конечно же, подписывайтесь на наш канал. Подписчиков мы очень сильно любим. Подписчикам особое отношение. Мало того, подписчикам делаем очень хорошую скидку. На сегодняшний день 10%. Напишите в комментариях, как вы считаете, какой это стиль. Как говорит наш дорогой шеф, в нашем деле главное этот самый реализм. Мне все-таки кажется, это современная классика, да? Не вот такой вот хай-тек, не такой вот бабкин стиль с такими вот с ножками, да? Раньше очень были популярны вот эти вот камины, да, такие в деревенском стиле. Сейчас, конечно, берут их поменьше, а побольше вот такое вот. Очень классное сочетание дерева и камня, обратите внимание. Как и во всех наших каминах. Только натуральный дубовый шпон, никакой пленки, никакой залипухи, никакого эко-шпона, ламинации и так далее. Самый натуральный шпон. И в данном случае это у нас классический дуб, то есть ничем не колерованный, просто полуматовым лаком покрыт. Смотрится очень здорово. Конечно, ну, пленки бывают красивые, но все-таки, когда вот настоящий тоненький срез дерева, смотрится, конечно, здорово. Цвет вы можете выбирать любой, пожалуйста. Хотите вот вам медовый дуб, хотите орех, хотите темный дуб. Это, кстати, кто не знает, выставочный зал при производстве. Мне сказали, что здесь все есть. Я не верю, конечно. Что вам? Здесь у нас действительно много чего есть. Пожалуйста, приезжайте, выбирайте. Ну, на сайте, конечно, выбор гораздо больше. Если собираетесь к нам приехать, обязательно звоните, пишите заранее. Вот, потому что я здесь не всегда присутствую. А приедете, все, мы с вами пообщаемся. Или в любом случае, под видео будет мой телефон. Зовут меня Антон. Буду рад с вами всегда пообщаться. Мама дорогая? Нет, А что? это из министерства. Из министерства. Да? Все мы с вами обсудим. Какой камин, какие нужны цвета, какой нужен размер, какой нужен очаг. Очаг — это где горит огонь. В каждый камин мы предлагаем несколько вариантов. Подешевле, подороже, за стеклом, без стекла. Паровые, так называемые, которые на водичке работают с увлажнением воздуха. Все в описании под видео. Смотрите внимательно. Цены, характеристики. Естественно, разные очаги, разные цены. Все подробно смотрите.
Еще разочек вам покажу, как это выглядит замечательно. Камень здесь, какой красивый рельефный камень, он, ну, такой трехцветный, бежево-коричнево-серый. Тоже разные цвета мы делаем. Хотите белый, будет белый, хотите бежевый, будет бежевый, хотите такой вот многоцветный, будет многоцветный. Также под видео будет ссылочка, естественно, на этот камин и на все другие камины из этой серии. Либо прямо на сайте у нас по-русски в поиске товаров набираете Элеон, и все варианты вам выдаст. Там несколько есть различных, так как говорится, дизайнов. Есть, например, где по периметру полностью такая вот деревяшка идет, и внутри нее как бы камень с очагом. Здесь такой более классический вид, где столешница немножко внахлёст на корпус камина идет. Спасибо за просмотр. Ждем ваши заказы. Всего вам доброго.